Україні дуже будуть вбивати так, і, чи катувати, як росіяни це роблять. І коли нам на нашій українській землі давали 300 років розмовляти на своїй мові, коли нас вбивали, морили голодом, нам кажуть, що ми абсолютно однакові групи, які групі агресія. В іншої грусі є агресія, немає ні, ніяка європейська нація не буде себе поводити так, як зараз поводить себе. росіяни чи ці абсолютно, абсолютно не європейські, я не знаю, ви не можна казати, що люди, які живут в Харкові, захищають Харків від цих підхід людей, до просто, абсолютно ті самі, ты речі, абсолютно мы одно и то Вот и нет, там немножко это связано с мозгом. меня вообще намешано, у меня твои шесть, за ну, да, но в основном я портун русский. Причем, кстати говоря, вот у меня возникали споры с моими национально озабоченными коллегами, которые что вот, все русские захвачены. По крайней мере, на Свобожанщине возникла такая ситуация, что она достаточно поздно заселялась всю своей тяжелой истории, и она заселялась разными категориями людей. И здесь автохтонными своими являются и русские, и украинцы, и еще много всяких более хитрых вариантов. <свят> Это если говорить о русских, как о э, национальности. национальности. Если говорить о русских как о гражданах Российской империи, там тоже далеко не такая э, однозначная ситуация, как вы говорите. И я, кстати говоря, вот я совершенно согласен с тем, что противостояние здесь вот, этой российской имперскости, оно по большому счету и в интересах Украины, и в интересах России. И я, вот я чувствую, что Россия это уже, и чем раньше она перестанет реализовывать ценность, да, по это самое, пускай мы будем жить в земле, но зато нас будем бояться, тем, вообще говоря, лучше будет для России и для Украины. Вот здесь совершенно не обязательно должна быть, в теории игр называется игра с нулевым э, итогом. Здесь возможна игра с положительным э, итогом. А мы пока играем в какую-то э, невыгодную, опять-таки, и э, э, одной, и э, другой стране. Когда вы уверенно говорите о группах животных и о этносах, есть такая модель. Можно потратить достаточно много времени обосновывая, почему эта модель не, не имеет связи с действительностью или имеет малую связь с действительностью. Я, кстати говоря, думаю, вот когда вы считаете, что украинцы они такие и вот для украинцев там кто-то не свойственно, это свойственно только россиянам и нет ни одного европейского народа. Какие чути сами все делают? Какие чудесами запровочные? Вы на этом никогда не, не слышали от а операции. Если вы думаете, что на самом деле, если мы отойдем вот на на, в истории всего лишь на одну человеческую жизнь, мы увидим, а сах... например, столкновение на футбол, э, чему, сил с немецкой страной, с украинской стороной и с российской стороной. Вот здесь представители всех трех сил творили ужасные вещи, переходили границу человечества. Только то, что, скажем, одной из этих вторых сил у него больше возможностей, больше силы, удалось пролить крови больше, и эти замучили миллионы, а эти замучили только десятки тысяч. Можно я считать, что те, которые замучили только десятки тысяч, в сто раз лучше одним миром не могут. Корни, на которые мы должны опираться, вот если еще совсем недавно происходили с моей точки зрения неприемлемые вещи со всех сторон. Нам нужно выбирать какую-то одну этническую силу, отождествляться с ней, принимать на себя то зло, которое она делала, и дальше продолжать ехать по, этим, по этой колее или отшатнуться, ужаснуться и попытаться понять, что мы сейчас хотим для себя. И, и, Ви займаєте антинаукову точку зору. Давайте просто ми в цьому напрямку не будемо далі продовжувати Іра, так. Поки там вопрос почали розпливатися, тому що я і була. Да. <реку> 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 Сказали, что когда люди такие вполне рациональные, вдруг начинают иррационально не сходиться, даже разрушаются связи. Вопрос такой, ну как бы, я сама себе его тоже задавала неоднократно, почему люди, ну, с образованием, с общей какой-то историей жизни, как там, какие-то из институтских, которые тоже как бы такая традиции. и где тоже выпускают, кстати, да. и вот. и и вдруг мы сейчас это какой то казалось бы ерунды, такое такое историческое значение. и конечно я понимаю, что вот здесь э, различие как раз не внешнее, оно какое-то очень глубинное это различие. просто мы его обычно не доставали это различие. и мы как-то там общались и все было нормально, а теперь мы вот достали это различие, но описывать его настоящими словами мы еще не умеем. и у меня вопрос поэтому по поводу этого различия мы цепляемся за ревизию, за внешность, какая-то ерунда рациональная. Но в глубине лежит что-то такое, возможно, даже биологическое. Вот товарищ, знаете, пытается это, ну, как бы, с этносом. Я тоже не считаю, что это с этносом связано. Это какая-то еще более глубинная штука. И, и я не могу, ну, как бы, вот если в биологии что-то, ну, вот, чтобы не к крови там это, не к этому, не к национальности это пристегивает, но и я не хочу, не хочу к этому пристёгивать, но я не хочу пристёгивать прям духовность, не это тоже не мой вопрос, и я я поэтому не специалист. Мне хотелось бы понять вот как это, может быть это культурное какое-то, может быть как вот, вы говорите, что есть культурное наследие, наследие там и, и, и да, наследование. Может быть какие-то паттерны совершенно противоположные вошли, вошли в какую-то вот ну, непримиримая позиция, которая кажется иррациональной, но на самом деле эта непримиримость имеет какое-то значение. Есть ну, вот, так вот. Если, ну, может, комментарий к этому. Потому что оно действительно э, попытки объяснить какие-то самые дикие, но... Для того, чтобы дать на эти вопросы научные ответы, нужно работать по-разному, не торопливаясь с Причем интересно то, что здесь вот я помню не у Генрика, в частности, вот, ну, в общем-то есть попытки нарисовать такую более широкую картину, очень далеко. Например, вот широкую картину, где существует тот же А Кенрик, я не ну, кусочек вот, из обоснованного болезни, как и, кстати говоря, после этого это становится из визии, это становится там из визии, из парадигмы, да, это уже становится предметом изучения. Здесь я думаю, что ну, здесь, вот каждый из нас, наверное, должен задавать все эти вопросы и находить для себя приятное решение. Единое, что, например, все-таки, ну, я сейчас не буду давайте не нужно подумать, как это можно обосновывать, но, например, точно знаю, что ну, скажем, разговоры о глубоких генетических отличиях там, разных этносов, о врожденных биологических механизмах, позволяющих преследовать интересы собственного этноса, они не имеют такого <сёк> грунта <сёк> соответствующего. <сёк> Вот. Причем, кстати говоря, вот эти свои, изначально те свои, между которыми происходит апархиальное взаимодействие, это не Российская империя, это не Великая Германия, это очень небольшие группы. Это, вот. И дальше искусственными путями манипуляторы расширяют эти группы, внедряя, кстати говоря, специальные символы, позволяющие за них цепляться. Кстати, приходите когда речь идет о группе действительно своих, то не нужно. Для того, чтобы отслеживать членов своей семьи, не, нужно повязывать на них ленточки определенного вот. цвета. с ними просто индивидуализированные свои отношения. Ну, я еще за вот когда ну, там, противовес такой этнической вещи, Ну ведь мы знаем, когда идут вот такие совершенно дикие, казалось бы, иррациональные противостояния, неожиданно, ну вот те же католики-протестанты, зажили да, они, жили, и все нормально. И вдруг неожиданно такой разлом, на одной улице, в одной семье. Там война белая алая Ведь В истории вообще-то этнические шоу появились не так давно. Раньше mm -hmm. люди воевали, там религиозные были войны, еще да, какие-то да. там мировоззренческие, ну как, какие-то вещи все время находились. И дико слезла при этом с другой стороны с другой стороны. Да, да, и дико слезла с одной и с другой стороны, но между ними точно было такое. Как бы, э, является, <laughs> я боюсь, что, что, что это вообще какой-то эволюционный способ эволюционный как бы, развития какого-то... Э, мы эволюционно, эволюционно готовы в некоторых ситуациях решить, нет, что, нет, что нет. вот ради этих и ради того, чтобы этих, пусть там хоть кто-то останется, а, а вот этих уничтожить я слышу. И раз за разом это происходит. Если это такое, что если мы... Вот я сейчас не вопрос, как мне это сделать, что если значит, некое сообщество дожилось до того, что вот ему завтра гоплык, ну потому что уровень альтруизма и всего остального очень низок, вспышка вот этого, когда альтруизм возникает, когда идет агрессия одного на другого. Вот это так, как искру высекают э, из камня на камень, а камень возникает искра, вот этот вот это, это, ну, способ выживания э, в ситуации, когда вот, именно последний, последний, последний раз вот, выжили, или не выживет это сообщество. Я сейчас двигаюсь по этому говорю. Я, я думаю, что на протяжении всей истории человечества существенным двигателем, по крайней мере, популяционных процессов были вот эти вот вещи. Да? Ну, это соответствует нашей природе. Это иррационально. Это противоречит нашим интересам. Но, но, но это наша дарность. Мы можем говорить себе, что у нас того нет и мы этого свободны, И потом, когда оно вырвется, когда оно вообще нашу жизнь разрушит, мы можем говорить о том, что это голос крови, который нам берет и вперед. И вообще говоря, это называется фашизмом. Вот. И мы можем, понимая, что у нас есть такая потенциальная способность, стремиться ее вообще проявление в себе э, осознавать и модифицировать. Я, я думаю, что это невозможно выключить. Но один из очень эффективных способов модификации ⁇ это расширение границы своих. Я думаю, что нам действительно нужно понять, что блядь, вот эти вот чертовы колорадские тоже свои. А может заканчивать будем? Да. Два вопроса. Народ. Я, кстати, просто мы когда обсуждали лекцию, Дмитрий Андреевич так вздохнул и сказал, я не ожидаю, что из этого получится что-то хорошее. Но вот народ с энтузиазмом воспринял обсуждение. Даже можно вот два последних вопроса? Ну, нет, есть прямо, вопроса вопрос. в принципе, прямо у нас цель в том, что, наверное, вот, если мы обсуждаем сложные социальные явления, Наверное, имеет смысл смотреть с разных как бы, наук и там, где ряд наук как бы, дают объяснение, начинают как-то коррелировать, это возможно там истинное или что-то такое. То есть я как бы вот пытаюсь. То есть для меня, как бы, вот я, мне кажется, в этой дискуссии, во-первых, правда, вот, продолжаю ваше, вы сказали, Вот. И мы как мы к этому относимся? Мне кажется, что последних несколько лет у нас практически разлом в обществе состоит в том, видим ли мы в ну, говоря, московской цивилизации рациональное зерно или мы считаем это просто погодой. То есть ну, вот погода, которая мешает мне там двигаться. То есть я хочу идти в Европу, дует ветер противоположный, он не мешает, но я пройду. пройдут. И, в общем-то мне плевать на самом деле, что там с этим ветром происходит. Если я считаю, что это погода, тогда я ну, как бы просто борюсь с этим и все. Если я считаю, что там есть нечто рациональное, я тогда пытаюсь общаться с этим. Ну и, наверное, если я считаю, что там есть нечто рациональное, то тогда я это какая-то основа для диалога, ну, то, которого мы желаем, чтобы пошли. Российскими считаю, что... Так вот с чертом, если это да. позволит если решить если настоящие считаем, что проблемы. Это иррационально, что это там погода, что пока есть музыка, там и так далее, тогда вообще нет методов для разговора. Я считаю, что рационально. То есть что, как бы я теперь как бы, от вот этого посыла, как я объясняю, перехожу к международным отношениям. Как это... То есть на самом деле вот, понимание эволюции России, новых, новых российской государственности, она там, был период Козырева и после Козырева. При Козыреве Россия пыталась интегрироваться в Европу. Фактически мы должны, я думаю, все честно сказать, что на том ошибке на этапе были совершены какие-то колоссальные ошибки, и Россия была не принята в Европе. По каким причинам еще возможно нужно понять. То есть граница была четко проведена по но ну и мы вместе с вами там, то, оказали, не, оказывали, оказывали. не оказали. Да, Украину вообще тогда в моменте никто долго не видел. Вот. Соответственно, после этого произошла самоизоляция России. То есть Россия стала срочно создавать свою цивилизацию, и на сегодняшний момент мы в Харькове имеем границу двух цивилизаций. То есть европейская цивилизация, которую как бы, многие из нас считают ну, своей, исходной и, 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 так далее. И дальше я как бы продолжаю. Если мы таким образом видим эти цивилизации, то тогда то, перед чем мы столкнулись, это вот как раз маркеры той цивилизации, которую мы сталкиваемся в Харькове, маркеры своей цивилизации, которые не стыкуются в этих условиях антагонистических и, соответственно, возможно, главный выбор, вы, вызов, и тут я перехожу к вопросу. А может ли мы синтезировать новые маркеры? То есть на основе вот этих разных программ, которые сталкиваются здесь, потому что если лишь мы признаем то, что здесь происходит столкновение программ, то тогда мы, правда, приходим к выжженной земле. Или они, если мы признаем, что, возможно, мы можем способствовать эволюции этих смертоносных программ, возможно, какие-то даже созидательные программы, то тогда мы, наоборот, становимся конструкторами, мы меняем этот мир, там, творим чудеса, там, будем в 21 век, оранжевые, там, синие океаны, то есть, ну, короче, все, о мечтает человечество, прямо тут и сейчас. Так можем мы с ним Смотрите задавали некую картину, да. обладающую внутренней логикой и отсюда законченной можно, с которой можно серьезно спорить. И после этого вы задали мировоззренческий такой очень серьезный вопрос. Мне а, вот. да. было интересно вас слушать, и у меня нет ответа. Вот. Значит, я могу сказать, что очень хорошо, если значит, наше взаимодействие как-то подтолкнуло к задаванию этих вопросов можно я ответить? Не, я просто, не просто можем, но должны, потому что если, так сказать, с биологической точки зрения, вот именно эти релизеры, то есть создание этих символов запускает определенную программу, то обладая вот этим вот теперь зданием, как учение Маркса Всесильно, ну, потому что, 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 что оно фильм. Не тут в нашей готовности покатиться. Вот, вот, вот расширение, кстати, тут можно я просто... Два слова, даже не вопрос к а вопрос скорее к аудитории, не для ответа а на будущее. Вот поскольку релизеры запускают определенное поведение, должны ли мы сейчас, вот каждый раз, когда я там надеваю ленточку или вышивалку, я, кстати, задаю себе этот вопрос. Понятно, что я солидаризуюсь со своими. При этом я знаю, что я вызываю агрессию той стороны. В рамках расширения свой чужой, тут, наверное, нам каждому надо вот как-то задуматься. В использовании символа и да, вашу... говоря не с вопросом, а как раз с комментарием, причем на эту же тему Вот когда уважаемый наш лектор, как положено ученому, говорил о вопросах, которые исследует наука, все было хорошо. Как только он залез в гуманитарную область с фразой это, вот это вот когда речь идет об объединении очень большой группы вот этими маркерами, что это не в наших интересах, вот тут вы немножечко вышли за пределы. Я прошу прощения, можно я дорасскажу? Я не знаю, что вы верно Возможно, но я дорасскажу, а вы сами скажете, правильно я вас понял или неправильно. Собственно, я вот о чем. Я же не с вами спорить, я объясню, что я вообще хочу сказать. Это может быть и не в наших интересах, если рассматривать безволосых сферических обезьян в вакууме. Но, к сожалению, у нас имеется объективная реальность, когда люди разделены на группы, причем при данном размере человечества группы становятся очень большими. Естественно, используются маркеры для их объединения. И ежели мы, как одна из групп, станем рассуждать «а давайте-ка мы расширим свои пределы», вот, то в ситуации, когда против нас используют готентотскую мораль, мы окажемся, так сказать, радостно в положении рыцаря перед толпой людоедов, которые пытаются им засчитывать что-то о турнирном кодексе. То есть нас съедят. Понимаете, поэтому нам таки нужны свои маркеры. нам таки нужна своя степень готентотской морали тогда, когда на нас нападают, и, естественно, мы просто должны сумму и осознанно это применять. То есть это таки бывает и в наших интересах. Мы просто должны понимать, чем мы имеем дело, а не просто размахивать ленточками. Я хочу интересно сказать другое дело. То есть я думаю, что в той ситуации, когда нас съедят, мы должны действовать так, чтобы нас не съели. Означает ли это, что мы должны понимать катамцовскую мораль? Вот тут, я думаю, ваша просто для них есть сложена. моя версия соответствует, тому, что мы можем эффективно защищаться, не Безусловно Определенная степень готентотской морали Понимаете в чем дело? Гопнику на районе вы ничего не сможете зачитать Пока не дадите ему в лоб Потому что иначе он просто заберет у вас часы и лопатник И нам совершенно не обязательно Принимать мышление гопника Извините, но к сожалению Гопники да, могут да? прийти к нам И нам сначала придется дать ему в лоб А потом разговаривать Значит если придется дать в лоб, ну, то лоб. Вот я об этом и говорю вот да, Это определенная степень готентотской морали Мы ему в лоб хорошо, он нам в лоб плохо нет. Я предотвратил худшее развитие событий, хорошо. Если для предотвращения худшего развития событий, событий нужно бить в лоб, очень жаль. Желательно, если мы можем управлять ситуацией, перевести ее в такую, руку, чтобы можно было... Бить. Но для него то плохо, что вы предотвратили это все. Как, как Четвернин говорит, он разделяет насилие и агрессивное насилие. Он все время говорит, что насилие может быть хорошо, а вот агрессивное насилие плохо. Агрессивное это значит немотивированное. То есть когда я предотвращаю насилие, это не агрессивное. Да как же не Бендеров? А, ну, я, я прошу прощения, я, я сейчас приведу пример, так сказать, вполне внешне немотивированного агрессивного населения который я считаю совершенно оправданным. Шестидневная война 68 -го года. Не, я, я бы не сказал, что такая агрессия. Ну, так если, мы, это мы знаем. если я правильно понимаю историю шестидневной войны, там было так. Или мы успеем э, защититься и... Э, или, или конец нашему проекту и конец нашим семьям. Совершенно верно. А теперь...